Так, ну что, ребят, настроил я мотоцикл свой. Навернул здесь 2 круга по этой трассе. Тут прошелся, видно, бульдозер какой-то и немножко нам его поравнял. В принципе, ехать очень неплохо. Понравилось мне, как он едет. Значит, что я сделал? Во-первых, разобрался с креплением резонатора. Теперь у нас все здесь сухо, нигде ничего не сопливит. Что сделал? Поставил, здесь в принципе и было на пружине, здесь пружина, на пружине вот здесь вот у меня крепление, и на пружине вот здесь вот крепление переделал. Все. А теперь резонатор в принципе подвижный, и при вибрациях он не теряет герметичности. С этим разобрался. Как только сделал герметичный резонатор, сразу появилась такая вещь, как более богатая смесь. То есть сделал более герметичный резонатор, и у нас сразу стал богатеть мотор. Поэтому я до этого сначала поднял полностью иголку, затем обратно вернулся на одно деление ниже. Что вообще по карбюратору? Как заставить его работать на этом двигателе? Значит, немножко я рассверлил отверстие над игольчатым клапаном, чтобы улучшить подачу топлива. Поставил я другой сюда топливный кран. Но это все именно по причине того, что у меня разница между уровнем топлива в баке и уровнем самого карбюратора, то есть небольшая, то есть очень маленький столб бензина. Вот поэтому пришлось к этому прибегать. Сделал уровень топлива примерно чуть-чуть ниже, чем может на середине этих надписей, может чуть-чуть выше, чем середина этих надписей в плавковой камере. Жиклер 345 мл в минуту. Мой самодельный. Что еще? На одно деление сверху, предпоследнее деление сверху у меня игла, как я сказал, и пришлось доработать заслонку, чтобы мотор работал хорошо на холостых оборотах. Почему он плохо работал? Потому что здесь 350 кубиков и 2 такта, то есть на каждый оборот один такт впуска. Этот карбюратор был предназначен на двигатель 250 кубиков и 4 такта, то есть в 2 раза реже пульсации. Что это нам дало? Это нам дало то, что слишком большой поток воздуха, и на холостом ходу, когда ты открываешь первую заслонку для нормальной подачи воздуха для холостого хода, у нас слишком большой, скажем так, сквозняк там получается, и начинает засасывать топливо уже непосредственно из топливного колодца, там где дозирующая игла. Чтобы это исключить, необходимо приподнять заслонку, и тогда разрежение недостаточное и перестает подсасывать топливо из-под иглы. Как я это сделал? Я нарастил немножко высоту дроссельной заслонки, нарастил я ее суперклеем с пищевой содой, и потом все это зашлифовал, сделал ровненько. Все, после этого у меня холостой появился, все хорошо. Еще есть такая вещь, что он вот перед самым подхватом начинает немножко проваливаться. Я грешу все-таки на свои еще лепестки. По приезду домой я их сниму, и потом уже, когда будет время, сделаю лепестки из карбона, которые будут успевать закрываться. Думаю, это нам даст какую прибавку. Что еще я сделал? Поставил сюда звезду все-таки на 14, потому что негде мне выжимать максималки. Мне гораздо важнее ускорение этого мотоцикла. Хотя, поставив ее на 14, как бы не сильно разницу я и почувствовал. Там в передаточном отношении 6% разницы всего лишь с 15 на 14. Когда я нарегулировал уже карбюратор, сделал резонатор даже на 15 везде, он в принципе уже очень так уверенно, хорошо ехал. Поставил на 14, еще стало лучше. Вот по этой трассе, не знаю, видно вам или нет, какие здесь подъемы, какие здесь склоны, здесь рельеф. Конечно, камера не передаст всего этого рельефа, но на самом деле едет этот мотоцикл гораздо лучше, чем я могу. Я вот 2 круга крутанул по этой трассе, запыхался как собака, со шлема просто практически ручьем тек. Вот, руки забились полностью, я взял микрофон, что-то там говорил вам, но, во-первых, ничего не записалось, во-вторых, даже особо там я ничего и не сказал, потому что очень было тяжело, даже некогда было говорить. На этом то, что я планировал на этих выходных, я выполнил. В принципе, я доволен. Осталось еще проверить карбоновые лепестки на этом двигателе. И я думаю, тогда уже вообще будет пушка-гонка.
Что должен был рассказать, я вам рассказал. Всем спасибо за внимание. Всем пока.